Привет! Давненько не было новых видео. Я еще с прошлого раза не показала вам заказ сайта Полиш-Молиш. Получила его еще в декабре. А вчера уже пришла новая посылочка с лаками из коллекции Russian Lullaby. Русская колыбельная. И давайте, наверное, в этом видео посмотрим на все лаки. Во-первых, начну с открыточки. Почему-то как-то очень грустно было ее получить. Очень милый котик, а грустно от того, что эта коллекция вышла последняя от этого бренда. Насколько я правильно поняла, Настя говорила, Анастасия, создательница бренда, что больше лаков от Polish-Molish новых выпускаться не будет. Но немножечко веселее становится от той информации, что, возможно, что-то будет для нас новенькое и интересненькое. Но об этом нам должны сообщить вроде как позже. Милый такой котик. Обычно я не храню такие открыточки от Насти, например, Модх. Я их просто куда-то деваю, даже выкидываю, мне почему-то не жалко. А вот эту прям очень хочется сохранить. Также в этой посылке лежал в пакетике пигмент для лака Иван де Марья. Всем покупателям, которые делали заказ там еще летом, по-моему, или в середине где-то лета. Всем тем, кто покупал этот лак, вкладывали сейчас этот пигмент, потому что он поменял свой цвет базы. Был немножечко с малиново-фиолетовым подтоном, а сейчас он выцвел и стал бледно-розово-оранжевым, таким очень тусклым каким-то и невеселым. Хотя, может, что-то в этом и есть. Наверняка стоит сначала попробовать в таком варианте сделать с ним маникюр, а потом уже только приступать к экспериментам с этим пигментом, потому что пока я даже не представляю, сколько его нужно для разбавления. Для начала покажу все названия лаков в моих двух заказах. Это «Кавказ», два светоотражающих лака «Алтай» и «Сибирь» и четвертый лак «Волга». На самом деле мне вся коллекция понравилась. «Камчатка», Карелия, Урал, но я понимаю, что всю коллекцию на себя мне точно не выкрасить в ближайшие 2-3 года, поэтому я выбрала 4, но самых любимых. Заодно прихватила ароматизированную сушку с уютным названием. И еще покажу тоже 4 лака с предыдущего заказа. Это 2 топа, дельфин и лисичка из коллекции, там созвездий, по-моему, топовых покрытий. И также 2 ароматизированные сушки, это пряная клюква и Autumn Pumpkin. Также я взяла еще в ручки масла, которые мне очень нравятся. Знаю, что люди берут прям флаконы и потом переливают в уже закончившийся такой карандашик. Но вот эти я сначала доиспользую, а потом, наверное, буду также делать. Итак, у меня здесь сосновый лес, потом мед и молоко, и фиалку я оставила на весну. Очень классные масла, всегда с собой беру и в сумочку кидаю, и на работе в офисе они меня выручают, и также дома перед сном особенно я люблю ими мазать. Давайте уже смотреть скорее флаконы. Пару слов о сушках. Впервые ароматизированные сушки от Polish-Molish я попробовала летом прошлого года. И с тех пор так плотненько на них подсела. Ароматов 5 у меня уже точно есть. Сейчас я пользуюсь пряной клюквой. Очень мне нравится такой специевый уютный аромат. Вот этот Autumn Pumpkin. Я еще пока его не пробовала. Только открывала крышечку, чтобы услышать, чем он пахнет. И здесь аромат таких аппетитных печенек, похожих на имбирный пряник. Тоже классный очень. А вот этот уютный, он действительно такой и есть. Знаете, бывают такие свечи с деревянным фитилем. И когда вот этот фитиль горит, по всей квартире расходится аромат разгоревшихся дров, вот как в камине. И вот действительно такие вот какие-то ассоциации с ним очень здоровские. Единственный минус у этих сушек только в том, что кисть очень короткая. И, наверное,
Наверное, я буду юзать по полфлакона, а потом переливать из одного в другой. И буду таким способом решать проблему. Хотя знаю, что некоторые меняют кисти, но мне что-то как-то лень этим заморачиваться. По консистенции можно назвать густая водичка, что ли, потому что для густого топа он все-таки жидкий, но при этом он не как водичка, потому что, видите, пузырь так достаточно медленно переходит от верха ко дну. Ну, вот правда, густая водичка. Со своими свойствами справляется, отлично сушит любой лак. Никаких потом пузырей, никаких сколов и трещин. Очень здоровская сушка. Я прям всем советую. Несмотря на то, что бренд закрывается, Анастасия объявляла, что сушки, которые там будут в наличии, будут продолжать продаваться. А вот и четыре красавца из коллекции Russian Lullaby. Все четыре с каким-то голубым подтоном. Так уж вышло. Но при этом, если сравнить каждого со своим соседом, видно, что абсолютно не похожи друг на друга. Крайний слева Кавказ. Это бледно-голубой крем с розово-оранжевым шиммером, синим металлизированным и красным также глиттером разных размеров. Вот сейчас шиммер очень хорошо переливается. Рядом с ним Волга. Здесь уже голубой с каким-то васильковым подтоном, зеленым шиммером. И крапушки здесь черные, по-моему. Очень красивый лак тоже. Дальше светоотражающие Алтай. Это, можно даже сказать, тиловый крем с золотисто-зеленым шиммером. Но это такой тиловый, в котором голубого больше. И немножечко с каким-то бирюзовым даже подтоном. А Сибирь мне напоминает масленицу, которая у меня есть. Здесь такая же бледно-зеленая, немножечко с бежевым база, с голубо-синим каким-то шиммером. Светоотражающий Сибирь и Алтай, конечно же, обязательно нужно показать со вспышкой. В Сибири прям такой явный зеленый шиммер, такого травянистого цвета. А в Алтае я вижу ярко-голубой, похожий как
в Масуровском Морозко. Цветной светоотражающий тоже глиттер. Сибирь, ну реально, прям таким зеленым стал, а был очень приглушенным, даже с бежевым подтоном. Вот и сводчи на них. Как же мне нравятся все четыре лака, не могу даже определиться, кто из них красивее. Крайний слева здесь Волга, рядом с ним Алтай, потом Сибирь и справа уже Кавказ. Каждый лак здесь нанесен на всякий случай в три слоя, потому что бывает, что если я показываю ромашку на просвет, оттенок немножечко блеклым выглядит. Но хочу вам сказать, что в два слоя было так же хорошо, как и в три, поэтому третий слой, думаю, не обязателен совсем. Очень красивые лаки. По качеству тоже с ними все хорошо, никаких плешей не было, отлично наносились. Светоотражающие не такие густые, какие бывают обычно. Наверное, похожи по консистенции на масуровские светоотражайки. Так они выглядят со включенной вспышкой. В каждом сразу заиграл шиммер. А далее уже покажу, какие красивые светоотражающие лаки в темноте. Перейдем к топам и специально их показываю рядышком, чтобы было видно какое-то различие. Когда смотришь по одному, кажется, что все на одно лицо. Так, теперь у меня их 5, именно от Polish-Molish. Пару месяцев назад я показывала сводчи с Сагитой, Большой Медведицей и Скорпиусом. А вот в декабре докупила еще Лисичку и Дельфина. Дельфин вот крайний слева, рядом с ним Большая Медведица, дальше Сагитта с оранжево-красным шиммером и Лисичка уже более оранжевая. По цвету Скорпиус тоже похож на Лисичку, но абсолютно разный в том плане, что в Скорпиус слюда, а во всех остальных шиммер. В момент, когда эта коллекция с топами только вышла, я была уверена, что мне достаточно только Большой Медведицы с синим шиммером, а Дельфин мне и не нужен. Зачем мне якобы два топа с одинаковым голубым шиммером? Но, как оказалось, они настолько разные. Во-первых, шиммер Большой Медведицы, сейчас сфокусирую, он синий, уходящий даже в фиолетовый, а в Дельфине голубой, уходящий даже в бирюзовый. Также различия в базе. Большой Медведицы более прозрачная база, немножечко только разбеленная. И когда наносишь этот топ поверх какого-то цветного лака, ощущение, что этот шиммер в прозрачной базе. Но когда наносишь Дельфин поверх цветного лака, он наносится таким прям белым плотным слоем. Даже не белым, он с желтизной такой грязный. Вот я не очень люблю такие лаки с желтизной. Ощущение, что это не лак с таким подтоном, а как будто ногти желтые. Сейчас покажу вам, как это выглядит все на ромашках. Также можете видеть, насколько разные Сагитта и Лисичка. Сагитта более
оранжево-красная, а лисичка желто-оранжевая. Включила также вспышку, чтобы шиммер еще лучше был виден. На ромашке я специально дельфина нанесла рядом с большой медведицей, чтобы можно было разглядеть разницу. Справа нижний – это дельфин. Каждый топ здесь нанесен в три слоя. А над ним уже большая медведица. И вот дельфин очень мне напоминает на жемчужную коллекцию от Масуры. И именно на лак «Верю в чудеса». Прям очень похож. Дальше над большой медведицей здесь сагитта, а рядом с ним повыше, левее, если можно так сказать, уже лисичка. Тоже видно их отличие. Сагитта более такая розовая, розово-красная даже слегка, и лисичка оранжевая более. И крайне слева здесь уже скорпиус. Лисичку, кстати, я уже использовала в качестве топа, и мне казалось что-то не то. Какой-то он слишком яркий, привлекающий к себе внимание поверх темного лака от Кадиллакера. Black Pepper я наносила его. А вот когда я использовала лисичку соло в три слоя, это была просто бомба. Я любовалась своим маникюром вот каждый день в процессе там дней 5, по-моему, сколько я его носила. Мне очень понравился этот топ именно соло выгуливать. А это уже со вспышкой. И осталось показать мои эксперименты с топами. В том видео, где я показывала покупки большой медведицы, на ромашку я наносила поп-арт в сочетании с большой медведицей и сравнивала с мотыльком Тантанбо. Так вот, здесь мотылек по центру нанесен в три слоя, и в нем голубой шиммер на контрасте вот с топами от Polish Molish теряется, да, хотя я делала с ним маникюр, и там шиммер, в принципе, все-таки был виден. Но вот здесь, на ромашке, он прям как будто бы растворился. Помню, тогда в комментариях с одной из вас мы договаривались, когда у меня появится дельфин, я также нанесу его на поп-арт и сравню с мотыльком. И вот что из этого вышло. Итак, на верхней части зеленого лепесточка здесь нанесена большая медведица. А вот на нижнем лепесточке уже дельфин. И в сравнении видно, насколько вот дельфин имеет большее количество шиммера в базе. И уже совсем не похож такой вариант на мотылек. Вот поп-арт с большой медведицей — это вот явно улучшенная версия Тантанбо. Поп-арт с дельфином же выглядит более похожим на втирку. Недавно я писала в Телеграме, что планирую поп-арт выгулить с дельфином, но нет, вот сейчас в сравнении я вижу, что вариант с большой медведицей мне нравится больше. Так что, когда я буду выкрашивать поп-арт в следующий раз, обязательно скомбинирую его с медведицей. А вам какой вариант больше нравится? Ну, Тантанбо явно пора пристраивать, да? Намного скромнее выглядит. Сиреневый лепесток – это матовый санрайз от Polish Molish в качестве подложки. Поверх него я нанесла скорпиус, и сразу было очень красиво, я помню.
Но потом я решила нанести еще слой дельфина, и он уже как-то даже перекрыл немножечко Скорпиус, не настолько стала яркая слюда, какой была. И эта желтоватая база в дельфине тоже меня смутила. Хоть как-то, чтобы исправить ситуацию, я еще нанесла поверх слой большой медведицы. И получилось, что поверх Санрайз здесь сразу три слоя, и Скорпиус, и дельфин, и большая медведица. Ну, не очень мне нравится, если честно. Такой маникюр я точно делать не буду. А рядом, правее, поверх снежных куполов от Масуры, я нанесла дельфины в один слой, и это была моя ошибка, потому что снежные купола с белой базой, а дельфин с желтоватым подтоном. И вот получается, что лепесточек такой немножечко грязновато-желтоватый стал. Ему явно нужен был только топ «Большая медведица». Поэтому я опять же, чтобы как-то эту желтизну спрятать, поверх дельфина нанесла еще слой «Большой медведицы». Стало немножечко лучше, но вот только купола и медведица было бы намного лучше. Так что именно в таком варианте я тоже точно повторять не буду. Дальше поверх мотылька Маргариты я нанесла Скорпиус. Очень интересно получилось. Слюда стала такой золотисто-оранжевой. Сейчас попробую на фоне руки показать, потому что на просвет не так красиво выглядела. Да, вот так еще интереснее. Поверх желтого Мидзама от Polish Molish я нанесла лисичку в один слой. И сам лак был матовым, теперь вот с глянцевым финишем стал. И шиммер, который был в Мидзама, такой оранжево-красный, он стал еще более очевидным. Когда я буду второй раз выгуливать Мидзама, я точно буду вот с таким вариантом выгуливать. Потому что в прошлый раз, помню, я красила и носила его с матовым финишем, и он буквально 2 дня продержался. А вот в глянцевом варианте, плюс еще и шиммер будет ярче, я думаю, мне понравится больше. Далее поверх зеленого стекла болотного цвета от Скейлов, называется «Невеста Франкенштейна», я нанесла уже сагиту. И мне очень нравится это сочетание. Такой приятный получается мультихром. Взяла себе на заметку. Большую медведицу я тоже нанесла на скейл. Это Сидра Ривер. Очень сложный оттенок базы. Камера не может передавать такие оттенки правдоподобно. И можно сказать, что это тиловый, уходящий в бирюзовый цвет. И благодаря топу он стал более голубым. Но вот я сейчас думаю, стоит ли повторить вот такой вариант в маникюре. Скорее нет, чем да. Потому что сам по себе этот лак самодостаточен. В нем и шиммер есть свой прекрасный, и слюда. Наверное, вот из всех показанных вариантов больше всего мне нравится вариант вот Сагита и невеста Франкенштейна. И поп-арт с большой медведицей. А вам какой вариант нравится? Продолжаем мои эксперименты. Дельфина, как я поняла, очень сложно скомбинировать с каким-нибудь цветным лаком. На примере вот той предыдущей ромашки. Но вот здесь на розовом лепестке, это фруктовый лед от Масоры, мне очень даже понравилось сочетание дельфина, потому что сама база фруктового льда, она желтовата каким-то грязноватым подтоном, поэтому дельфин, который имеет в себе вот желтоватую базу, очень даже хорошо гармонирует с этим лаком. А вот крайний слева, это «Всегда на волне» от Масоры же, и поверх него я уже нанесла большую медведицу. Им тоже, я считаю, очень даже хорошо вместе. Дальше третий лепесток – это тростниковый сахар. Он такой таупово-сиренево-коричневый.
поверх него я нанесла тоже большую медведицу. Ну, так себе, мне кажется, вариант. Ожиданий было больше. Дальше поверх Love Potion я нанесла лисичку тоже в один слой. И с одной стороны кажется, что ничего не изменилось, а с другой стороны этот оранжево-красный шиммер, который был уже в Love Potion, он так же, как и в Midzama, стал еще ярче. Пока не получилось у меня оригинальных сочетаний с лисичкой, надо поработать над этим. Но зато я точно уже знаю, что соло-лисичка просто прекрасна. А дальше фиолетовый лепесточек. Могли бы вы догадаться, если я вам сейчас бы не сказала, что это випы от Насти? Ну вообще, не похоже, я его испортила, по-моему. Випы соло, просто бесподобен. Но вот с большой медведицей я думала, что будет интересненько, но нет. Потому что база белесая, которая есть в большой медведице, она создала какой-то мутный эффект. И слюда, которая в випах просто прекрасная, такая яркая, крупная, она потерялась. Не советую, в общем, такую комбинацию. А здесь, опять же, Настя, Селанасте, Squid Game. Это тиловая, больше синим даже цветом база, с большим количеством шиммера. И поверх этого лака я нанесла уже Scorpius в один слой. Очень так ярко получилось. В принципе, мне нравится. А поверх оранжевого Fluffy Tail, пушистый хвост из новогоднего адвента с тигром, который я нанесла дельфина в один слой. Очень необычно получилось, но как-то блекло. Дельфин перекрыл цвет базы и для меня скорее нет, чем да. Но зато мне понравился вариант, в котором тоже был нанесен дельфин. Поверх тоже не угадаете, кто здесь. Такой неоновый розовый получился, да? А на самом деле это оранжевый неон Упс, тоже от Насти. И если нанести, оказывается, на него слой дельфина, он становится вот таким ярким розовым. Удивительно. Я вот не помню, по цветам разве может быть такое, чтобы оранжевый с голубым стал розовым? Ну вот, видимо, если так получилось. Очень необычно. Когда я вот прям только что нанесла, думала, нет, ну вот прям вообще ужас какой-то. А потом, когда уже все подсохло, и прям очень даже. И осталось показать два лепестка. Вот этот фиолетовый – это пурпурный дождь от Масоры. Он уже имеет в своем составе слюду, но я решила поверх него нанести слюдяной Scorpius. И, боже, это было что-то невероятное. Слюда, та оригинальная, которая была уже в лаке, она прям такой яркой стала и насыщенной. Вот я прям советую их соло использовать. Но я же, как обычно, испортила тут все дельфином. Нанесла поверх. Он прям как-то не то чтобы съел эту слюду, он покрыл ее таким слоем пелены, и за счет этого намного более блеклым стал лак. Потом же я еще добавила слой большой медведицы, но лучше не стало. Хуже тоже не стало. Но, в общем, поверх слюдяных лаков не советую дельфина, это я однозначно поняла. И последний лепесток – это лак от Селанас тоже, Wolf Welkers называется. Такой сероватый лак, он уже был с оранжевым шиммером. И поверх него я добавила опять же лисичку. И вот снова у меня получилось, что он просто усилил тот шиммер, который уже был. Он нового ничего не создал, как другие топы, а просто делает лак таким же, которым был, только еще более насыщенным за счет вот усиления шиммерных частичек. Но такой вариант я для себя очень даже рассматриваю. Когда буду красить этот лак, я сразу же нанесу еще поверх топ, чтобы он, шиммер этот был поярче. Так все-таки интереснее выглядит.
Если у вас есть на примете какие-то удачные сочетания с дельфином, напишите, пожалуйста, в комментариях, буду вам очень признательна. Пока мне нравится только вариант сочетания с фруктовым льдом, и также он неплохо смотрится вот с оранжевым упс от Насти. Все, никаких удачных идей и вариантов у меня больше даже нет. Такой неуниверсальный топ оказался, в отличие от большой медведицы. А на этом буду заканчивать это видео. Всем большое спасибо за просмотр. Скоро увидимся. Пока!